Добрый вечер, друзья. Ну что, год подходит к концу. 2020 год, который войдет в историю, в новейшую историю мира. Год, который унес столько жизней, появление новой болезни, COVID-19. Жили мы с вами, не тужили, и тут наступил 2020. И все сразу поменялось в нашей жизни, о чем мы даже не могли представить. Закрылись границы, нас заперли по домам. Хорошо, я там живу в деревне, вышел прям спокойненько, погулял по речке. А представляю, как тяжело людям в городах быть закрытыми в своих квартирах. Это же, конечно, ужас полный. Много, конечно, можно говорить об этой пандемии. Кто-то в нее верит, кто-то не верит, кто-то считает, что это вообще все придумано, но тем не менее люди умирают, и у меня знакомые, несколько человек умерло от этого, да и сам я переболел на самом деле в такой не очень приятной форме. Непростой год, тяжелый год. И вы знаете, я думаю, что планета нам уже не то, что дает знак, не то, что нам дает сигнал. Наша планета уже начала действовать. А это уже стоит об этом задуматься. Если раньше она нам все время посылала сигналы, периодические знаки, то сейчас она, по-моему, уже начала первые шаги по уничтожению тех паразитов, которые ничего, кроме вреда самим себе и планете, не наносят. И это на самом деле реальный повод задуматься нам, ребят, как мы вообще живем и как мы бережем, в кавычках, наш общий дом, нашу мать-землю. И действительно, это стоит об этом задуматься, потому что это уже реальные действия пошли планеты. По-другому я не могу это объяснить. Понятно, что кто-то сейчас скажет, что это болезнь искусственно созданная, что это чей-то заговор, но скорее всего это нам планета воздает по заслугам. Вот и все. И у меня этот год был достаточно непростой, если я сейчас вам расскажу, подведу итоги именно с своего года. В этом году, в начале года, я уволился с работы, причем сам, самостоятельно ушел с работы, с хорошей должности, с высокооплачиваемой работы. Ушел, так сказать, на пике карьеры, где еще можно было развиваться и развиваться. И я ждал, что этот год должен быть для меня особенный, потому что это год крысы, а это мой год. Я 1972 года рождения. Я ждал от этого года очень многого. И когда я увольнялся со своей работы, то, конечно, я был полон надежд, что у меня будут складываться мои новые проекты, мои задумки. И год весь пошел как-то наперекосяк. Из-за этой пандемии, соответственно, все проекты встали, все забуксовало, то, что я планировал, не получалось. Вы знаете, как это известная поговорка, шутка, что если хочешь насмешить Бога, расскажи ему о своих планах. Ну и вот у меня этот год пошел совсем не по моим планам. И к концу года я, честно говоря, даже стал немножечко сетовать на судьбу. Но где же это мой год? Какой же он мой? Он как-то, совсем не мой. И вот в ноябре меня судьба познакомила с этим молодым парнем по имени Димаш. И моя жизнь за эти неполных 2 месяца изменилась кардинально. И сброшу звонок. Я всегда пишу с одного дубля, поэтому не обижайтесь, если какие-то происходят помехи. Позвонили просто, пишу на телефон. Так вот, и мысль, сразу потерял. Ждал я от этого года очень многого, и вот конец года мне выдал совершенно
в той области, из которой я даже и не ждал, и даже не планировал. У меня были совершенно другие планы. И началось все вот с этих двух видео, которые я выложил, кто такой Димаш, часть первая, часть вторая. И выложил я их в первую очередь для своих друзей, для своего комьюнити, с кем я общался. Достаточно узкий круг людей среди ночи, потому что не мог уснуть, потому что у меня просто было непреодолимое желание из себя это все выплеснуть, то, что у меня в голове крутилось. И на следующее утро я проснулся с такими мыслями, что какой я дурак, что я наделал. Взял, проорал на весь мир, излил свою душу. И я, честно говоря, боялся заглядывать на YouTube, боялся заглядывать в интернет, потому что был уверен, что сейчас просто надо мной там насмехаются, надругаются, покрутят пальцем у виска. И вы знаете, кстати говоря, мое окружение меня не поддержало вообще. То есть они либо проигнорировали вежливо, как бы корректно, ничего не стали говорить, но меня поддержало большое количество людей, которые вообще со мной не знакомы. И когда я с опаской открыл YouTube, чтобы посмотреть кучу дизлайков и кучу негативных отзывов про мои вот эти вот откровения, про мою исповедь эту ночную, и честно вам, ребят, скажу, я читал со слезами на глазах ваши комментарии, потому что я не ожидал такой поддержки абсолютно. Было сотни комментариев от совершенно разных людей, которых я не знаю, которые меня поддерживали, которые мне говорили: Андрей, ты все правильно говоришь, ты все правильно думаешь, и добро пожаловать. И вот так вот я окунулся в семью Дирса, которую я тогда, конечно же, не знал. То есть я про Димаша знал всего неделю изучал его, слушал все его песни, все его интервью. И вот так вот я окунулся в этот мир Дирс, за что вам премного благодарен. И потом, последующие дни, вот серьезно, каждый раз, первое, что я делал утром, это, подрав глаза, одев очки, нет, очки я потом уже купил, открывал телефон, очки я купил, по-моему, на третий, что ли, день. Как раз песня «Любовь уставших лебедей», я как раз тогда первый раз был в очках. И каждый раз я просто до слез читал ваши комментарии, настолько вы меня поддерживали, и я не собирался становиться блогером, и это вы меня сделали блогером, и я вам благодарен за это. Это совершенно неожиданный поворот в моей жизни. Теперь я видеоблогер, теперь я веду свой блог на ютубе, который посвящен Димашу, который посвящен духовному развитию, и то, что со мной сделал Димаш, он просто перевернул все мое сознание. Он меня, во-первых, разбудил от спячки, в которой я пребывал, как минимум лет 15. Я вот думаю так, что я вот, не то что свернул с пути, он, видимо, нужен был мне этот путь, потому что через кризис мы пробиваемся наружу, через вот это вот пролазение через игольное ушко, через горлышко бутылки. Только через кризис мы потом открываем новые горизонты. И вот, видимо, этот кризис мне нужен был, этот 15-летний кризис. И Димаш, конечно, так меня тряханул, он так меня приподнял. И я уже об этом говорил много раз, и еще раз скажу, просто весь мусор из моей головы вылетел, и я увидел этот мир таким, какой он есть. И все эти 2 неполных месяца я делюсь с вами своими откровениями, своими впечатлениями. Это мое мнение, я могу быть неправ на самом деле. И я вам говорю, что, ребята, не верьте слепо никому, в том числе мне. Все пропускайте через свой разум, все пропускайте, ищите ответы, сомневайтесь. И если это вам ложится на душу и на сердце, трансформируйте это все через себя и делайте свой вывод. Поэтому то, что я говорю, это всего лишь мое мнение, не более чем, не претендую на истину. Вот Димаш перевернул, конечно, всю мою жизнь, и я благодарен 2020 году, благодарен этому знакомству, благодарен Димашу, то, что он так резко повернул мою жизнь, и я наконец-то понял, что я спал эти долгие годы, и сейчас я радуюсь жизни, и сейчас я
ну, вы не поверите. Во-первых, я намного меньше негатива стал в это пространство выбрасывать. Понятно, что он еще есть. Какие-то ваши комментарии могут меня задеть, но у меня уже, по крайней мере, хватает ума на них не реагировать, не отвечать. Раньше, поверьте мне, я бы бросался в бой по любому негативному поводу. Я бы людям начал доказывать свою точку зрения, я там отвечал бы негативом на негатив. Сейчас у меня уже хватает ума этого не делать. У меня намного лучше стали отношения в семье. Я стал больше уделять время своим любимым детям. И оказывается, все эти годы я очень мало уделял им внимания. Я сейчас больше провожу время на природе, я любуюсь этим миром. Ну, в общем, на самом деле, такой огромный перечень изменений произошел в моей жизни, что сейчас вот все даже и не перечислишь. И те, кто со мной все эти неполных 2 месяца, мои подписчики, кто они могут по поводу того, как выходили те или иные мои видеоролики, следить за моей эволюцией, как она проходила все это время. Я думаю, что я и дальше буду еще эволюционировать по-любому. Поэтому на самом деле для меня 2020 год – это очень хороший год. Ну, во-первых, нам надо сделать выводы из того, что этот год нам дал. Нам надо понять, что планета уже начала враждебно быть к нам настроена, и надо что-то немедленно с этим делать. Мы совершенно точно поняли, что мы загубили нашу иммунную систему, и мы загубили ее при помощи, соответственно, фармацевтической мафии, которая нас подсадила на эту фармацевтическую иглу. И я сам помню, я, по-моему, лет до 30, до 35 вообще никаких лекарств не принимал. У меня любая болезнь, любой грипп, там 3-4 дня. Побольше жидкости, меда, малины, пропотел, пару дней по температуре, и все, и как огурец. Сейчас же мне страшно в мою аптечку заглядывать, там такое количество лекарств. Слава богу, что сейчас, опять же, благодаря Димашу в моей жизни появилось очень много интересных людей, все вы, и появились музыканты, появились врачи, появились ученые, просто появились люди, у которых исключительное ощущение этого мира, которые очень светло смотрят на этот мир, очень ясно смотрят. Я всем вам благодарен за ваши комментарии. Я уже со многими из вас прям уже познакомился, вот так и называю своими друзьями. И, кстати говоря, раз уж зашла об этом речь, если вы когда-нибудь будете в моих краях, если вы когда-нибудь будете в Горном Алтае, не смейте проезжать мимо моего дома. Обязательно мне напишите, и я встречу вас, и будете дорогими гостями в моем доме. Обязательно это сделайте. Это я обращаюсь ко всем вам, к моим подписчикам, кто со мной все это время. Поэтому не проезжайте мимо. Какие еще выводы нам надо сделать по поводу этого года? Ну, помимо того, что нам надо менять свое... Ну, как поменять? Как ее, вот эту медицину сразу поменять? Это же на самом деле очень трудно. Но я думаю, что это возможно. Все-таки нам надо сменить вектор и начать все-таки развивать свой организм. Наш организм на самом деле это колоссальный резерв, это колоссальные возможности. Мы его губим, мы его загубили, наш иммунитет. Мы его загубили неправильным образом жизни, мы его загубили негативом. Мы его загубили питанием, чем мы питаемся. Ведь на самом деле все сейчас в угоду капитализма, все в угоду наживы. Мы же питаемся ужасно. Ведь любой продукт, что ни возьми, который мы покупаем в магазинах, это же вплоть модифицированные продукты. Это же ужасно, как изменилась наша жизнь вот за какие-то там 50 лет. 50 лет назад еще ничего такого не было. То есть мы в магазинах покупали совершенно нормальные продукты. Сейчас же просто без слез не взглянешь на список этих на этот глутамат натрия, который стали сувать практически во все продукты. Но это же самый настоящий пищевой наркотик. Нас подсадили с вами на наркотик. И когда ребенку даешь натуральный продукт, даешь продукт с усилителем вкуса, то он выбирает усилитель вкуса. Все, мы все с вами сидим на этом наркотике. В общем, на самом деле... При всей трагичности этого года надо сделать выводы, что этот год нас очень многому научил. Нам надо менять свое сознание,
Нам надо менять свои привычки, надо менять свое питание, надо, наверное, более активно высказывать уже свою социальную позицию по этому поводу, потому что если это дальше пойдет, то просто мы будем умирать только от того, то, что мы едим и то, что мы покупаем в магазинах. Ну, в общем, на самом деле для меня этот год очень хороший, как бы это ни резало слух, потому что этот год познакомил меня с этим замечательным парнем по имени Димаш.